Здравствуйте! Сегодня мы с вами сделаем потешные карандаши из пластиковых бутылок. Вот с такими веселыми и смешными рожицами. Разноцветные, симпатичные и слегка глупые. Итак, для этого проекта вам понадобятся одинаковые бутылки вот примерно такой формы, чтобы она к горлышку была немножко заужена. Я крашу все бутылки в белый цвет и сушу. А потом донышко у нас будет выполнять роль резинки. Я закрасила его розовой краской. Конечно, это я делаю после того, как белая краска высохнет. Теперь я закрашиваю якобы деревянную часть. Но это тоже часть резинки. Сначала я сделаю серые такие полоски, а потом сделаю черные полоски. Кстати, черные полоски можно было сделать и с помощью фломастера. Было бы намного быстрее и легче. Теперь придаем нашим карандашам цвет. Я выбрала три цвета: желтый, красный и синий. Вот теперь даже и пробочки я закрашиваю. Это будут наши грифели. Теперь рисуем такие... Сори, забыла уже по-русски, как это называется. А, да, грани на карандаше. Только не забудьте, пожалуйста, линейку перевернуть, чтобы она не оставляла грязных следов. Ну, вот теперь такое дерево я сделала. И теперь рисуем глазки. Глазки практически для всех карандашей. Ну, давайте посмотрим, как это все делается. Итак, рисуем, вернее, приклеиваем наши глаза, которые я уже вырезала. Обводим их черным фломастером. И слегка затушевываем пальчиком. Палец, конечно, остается грязный, но зато необычный такой стиль получается. Я увидела этот прием где-то на бразильском канале у таких же людей, которые занимаются крафтом. А это вот высунутый такой язык. Здесь у нас на Западе считается это прикольно. Я знаю, в странах бывшего Советского Союза это не приветствуется. То есть считается, что это некрасиво, это дразнилки такие. А здесь это очень даже в моде. Очень аккуратно я запихиваю язык и глаза, и язык я сделала из фома. Так, тоже приклеиваем теперь. Здесь один глаз у меня будет такой. Все остальное рисуется. И рот, и второй глаз. И, наконец, последний карандаш, это красный. То есть, как видите, я сделаю везде разные рожицы. Здесь я приклеиваю только зубки из белого фома, а глаза рисую фломастером. И рот, оставшуюся часть темную, закрашиваю черным фломастером. Если понравилось, ставьте лайк, пишите свои комментарии, смотрите мои видео и приходите еще. Всего вам доброго!